Мы сегодня имеем печальный опыт о том, сколько бы ни поручали нашему коммунальному предприятию заниматься рынками, ведь этот был вопрос провален. И кроме скандалов коррупционных, попытка навязать людям какие-то дополнительные деньги, отсутствие полного порядка на этих местах торговли, мы это имеем многие годы. И я убежден и дальше, что мы сейчас приняли решение, которое опять не улучшит именно эту работу, не упорядочит ее. Потому что всего идет вопрос об рядах 4-5 этих мест торговых площадок, они а мест. И не под рынки, а под торговлю, поводовочной продукцией. Мы же опять пытаемся создать рынки, за счет людей сделать эти схемы, карты, чтобы люди заплатили, и опять это уйдет непонятно куда. Вот моя четкая позиция, я всегда ее высказывал. Те схемы, которые предлагаются в обмен-рынке, неудачны, потому что туда люди не идут и не хотят туда идти. А мы говорим о местах, где люди уже торгуют, ну, назовем так, не один, а пять лет и больше, которые привыкли жители этих микрорайонов, и, наверное, удобнее для жителей микрорайонов сделать это там. Но оно не совпадает с той схемой, которая была принята на сессии городского совета. И поэтому возникает конфликт. Да, да есть этот нюанс. Ну, поэтому я говорю, мы хотим людей насильно загнать, где нет тротуарных дорожек где неудобно людям, которые возвращаются с работы. Ведь для чего это предназначено? Человек идет с работы, он может подойти к дому или это пенсионерка, пенсионеры, которым тяжело идти на наши рынки, и они могут купить у себя ну, где-то вблизи того дома, где они проживают. Не надо тут просказывать и пытаться сделать, что мы пытаемся организовать стихийную торговлю. Как раз это позволит избежать стихийной торговли и требовать от предпринимателя, который торгует на этой площадке, более качественной работы и теми товарами, которые мы узаконим. Мы исключим то, что сегодня продаются вот эти мясомолочные, особенно в жару продукты. А мини-рынки позволят это делать. Вот моя позиция по этому. Но будет, как вы считаете, увеличено число давайте таких мы площадок? Увидим это через три месяца. Действительно ли рынок что-то сделает? Я убежден, что мы придем опять к обсуждению этого вопроса. То есть ничего не сдвинется с места. Потому что этот вопрос звучал в прошлом году, позапрошлом году и звучит сейчас. Поэтому не будет. Ну, поэтому говорю, давайте посмотрим. Пройдет немножко времени и убедимся, кто был прав.